Когда внезапно стало очень ветрено, подул ветер. Их корзина вышла из-под контроля и вышла за край здания. Примерно через 30 минут после того, как их бросили, пожарные смогли контролировать корзины и сохранить стеклоочистители. Музыка. Если вы не знали, что у нас много мусора, плавающего вокруг Земли красной точки. Спутники синие точки, тело ракеток, а серые точки. Разный космический мусор, по оценкам, более 500 тысяч. Куски космического мусора, плавающие около Земли, почти все обломки. При движении со скоростью более 17 тысяч миль в час обычно образуется мусор. От запуска ракеты или столкновения спутников друг с другом космонавтов, которые жить на Международной космической станции, часто нужно совершать маневры, чтобы избежать столкновения с космическим мусором. Музыка это называется гидролампой и используют. Крутой световой эффект, создающий впечатление, будто вода поднимается вверх. Есть лошадь, у которой есть усы. Эта змея только что проглотила яйцо, и если вы внимательно прислушаетесь, то сможете услышать, как они разбивают яйцо, чтобы добраться до желтка. Музыка. Музыка. Это в этом видео, я очень надеюсь, что вам понравилось. И еще увидимся. Ребята, очень скоро позже.